меня скоро заканчивается годовой контракт с Мариной. И на следующий год продлеваться не очень-то хотелось бы, потому что дорого. К тому же цену Марина подняла. Хотелось бы, конечно, подешевле. И куда-нибудь в Грецию, и на сушу, и только на зиму. И я уже разослал письма в Марины греческие и получил несколько предложений. И сейчас, разумеется, надо, чтобы попасть в Грецию, нужна виза. Я уже подготовил пакет документов, записался на прием визу, на подачу в визовый центр. И вот мне осталось сейчас забрать справку с работы для этого пакета. И можно подаваться. Вот сейчас возьмем справочку с работы. Подаю документы по лодке. То есть без всяких липовых бронирования отелей. Нестандартный такой вариант. Все по чесноку. Так что не знаю, что получится. Посмотрим. Записаться сейчас в визовый центр достаточно легко. Свободных временных слотов много. Но есть одно но. Чтобы записаться, вам на телефон должна прийти смс с кодом. Но смс на мой телефон не пришел. Я попробовал на другой телефон. Не мой. На МТС тоже не пришел. И потом еще попробовал на третий. На Теле2, и на него смс почему-то пришла. Так, ну что, документы сдал. Раскрутили меня все-таки на VIP-услугу. Ну, говорят, там мало дней у вас осталось. Я тоже подумал, человек, я что, не бедный. Конечно же, их смены должны быть. Обслуживаться в VIP-зале. Все, в общем, ждем теперь, когда придет смс. Какая вероятность того, что я получу греческую визу? Ну, учитывая то, что в Испании последние 2 раза я когда подавался, мне отказали. И учитывая то, что нестандартная такая подача, я думаю, что вероятность невысокая. Но на случай, если мне не дадут греческую визу, я подготовил запасной вариант. У меня есть на этот случай мореходная книжка. И есть удостоверение личности моряка, которые, согласно конвенции 2003 года об удостоверениях личности моряков. Вот так она и называется. Конвенция говорит, что моряк имеет право сойти на берег в порту любой страны, присоединившейся к этой конвенции, без всякой визы. Если меня не пустят и по мореходной книжке, тогда придется искать альтернативные варианты в Турции, где перезимовать, где лодка может перезимовать до лета подешевле, имеется в виду. Ну, а если и этот вариант отпадает, тогда, значит, я остаюсь в той Марине, в какой сейчас и нахожусь. Жизнь состоит не только из полосок, она еще состоит из повторяющейся череды этапов, таких как планирование, подготовка, ожидание получения чего-либо, потом ожидание самого события. Короче, сегодня я получил смс, и сегодня мы узнаем, дала мне Греция визу или нет. Вот он, конвертик из визового центра. И сейчас самое время вспомнить умозрительный эксперимент Шрёдингера с умерщвляемым котом из квантовой физики. То есть сейчас в этом конверте находится паспорт мой. Что-то его особо... А где мой паспорт? А, вот он.
Вот он, паспорт. Я, кстати, уже знаю ответ, потому что я могу ошибаться. В общем, про эксперимент, умозрительный эксперимент из ядерной физики. То есть сейчас там находится мой паспорт, и пока мы конверт не открыли, он находится сразу в двух состояниях: со вклеенной визой и без нее. Вот, поэтому открываем и смотрим. Итак, ба-бам! Виза вклеена. Дали визу ровно под даты поездки, то есть на неделю. И мультивиза. Смешно. Ха-ха-ха. А теперь лайфхак. Как узнать, дали вам визу или не дали, не вскрывая конверта? Дело в том, что когда виза вклеена, то паспорт находится в конверте в открытом состоянии на той странице, где находится виза. А если визу вам не дали, то паспорт будет в конверте находиться в сложенном состоянии. Прилетел я быстро, паспортный контроль прошел практически без остановки. И сейчас вот жду хвоист, вот 13-й, чтобы добраться до Сабихи. А там дальше самолет в Мармарис. Если вкратце, то я уже на лодке, я уже закрыл границу, у меня стоит штампик в паспорте. Я сейчас должен выйти из территориальных вод Турции. Следующая точка по маршруту — это Родос, Греция, где я должен открыть греческую границу. А дальше посмотрим. Капитанское сиденье поставлено. Спас-жилет одет. Если что, буду еще концом там пристегиваться, чтобы за борт далеко не выпасть. Пробивается где-то солнышко, но мы-то знаем, что впереди нас ждут волны по 2 метра и порывы до 35 узлов. Я пока что еще не в Средиземном море. Я еще пока вот здесь вдоль берега тащусь до крайнего мыса. Пока что здесь погода отличная. Ну, волна тут, конечно, такая 1,5 метра. Вот, а так все нормально. А вот там впереди, короче, народа сейчас, ну, по прогнозу, по крайней мере, там ливень, гроза, что-то там вообще фигня такая. Вон, видите, впереди там все заложено. Там дождь идет. Вот такая хрень ждет. Погода пока норм. Все эти тучи ушли туда на север. Вон не очень много, такие хаотические. С той стороны, откуда идут облака, вроде там нету ничего страшного. Зашел в зону самой большой волны и ветра. 28 узлов. Иду под парусами. Зарифился. Экран свалился. Чинить некогда.
Штормит, 25 узлов, до 30 доходит. Вот там уже виден Родос. И карго-шип, который только что разошелся, связался с корпорацией, спросил, видит ли он меня, он сказал, что видит, и отвернул в сторону, чтобы я не волновался. Сейчас должен спрятаться немножко за Родос. Надеюсь, там волна будет поменьше и ветер. Ну вот он, Родос сзади меня. Я пытаюсь подойти ближе. Я с подветренной стороны стараюсь подойти ближе к берегу. От волны я уже спрятался. И сейчас тут вот седло, отсюда порывы ветра идут. Сейчас от седла уйдем от этого. Вот, и тут будет тихо. Так что этот переход почти закончился. Осталось зайти в марину. Принимаю поздравления. Я в одиночку зашвартовался вот на этом пирсе. Пытался вызвать Марину, но я так не понял, где она, Марина, наверное, он на той стороне. Черт его знает. В общем, никто по рации не ответил. Вот, слава богу, здесь тихо. Ветра нету, поэтому я тихонечко подошел. Вот, выпрыгнул и закинул веревку вот на этот кнехт. Ну а потом уже дело техники. Вот такие дела. Я на Родосе. Вот он, вход в эту гавань. Какой же я молодец. Все получилось. Погода не самая худшая была. Все было в пределах нормы яхтинга. Ну, конечно, уж в такой погоду не ходить, но тем не менее все благополучно. Давайте теперь посмотрим, какой масштаб разрушений внутри. Так, ступеньки, естественно, все мокрые. Несмотря на то, что тут спрей-худ, ну, тент промокает, все капает. И когда волна захлестывала на палубу, она текла вот здесь по этому желобу, и вот здесь вытекала таким водопадом, и его задувало обратно в лодку. Вот, и поэтому здесь все мокрое, все мокрое, все мокрое. Тапки все уехали в одну сторону. О, зеркало. Зеркало лежало на полочке, и оно не выдержало, хотя оно было там более-менее зафиксировано. Вроде остальное все выжило, кроме зеркальца. Так, пойдем дальше. Значит, на столике у нас тут тоже какая-то вода, но, видимо, люки все эти текут. Так, это сиденьице мое. Надо его просушить. Тут вроде воды не видно. Холодильник я не включал. О, конфеты улетели вот отсюда. Так. Так, ну это на полочке лежали. Вот тут книжки.
Они тут все, конечно, на полу, естественно. Так, ну вроде здесь ничего больше не попадало. Что, заглянем в трюмы? Что у нас в трюмах? В трюмах у нас сухо. Все замечательно. С трюмами. А вот здесь не сухо. Но это здесь вот где-то вода заливалась под эту поелу. Откуда-то, не знаю. Надо разбираться. Какая-то тут лужа была. Ну, в целом все ок. Итак, я на греческой земле. Льет дождик. Я уже нашел портовую полицию. Пришвартовался, кстати, прямо напротив портовой полиции, просто на каком-то пирсе. Вот. Сейчас вот начинаю обход, все эти процедуры. Сейчас надо идти в таможню и паспортный контроль. И проход туда через крепость, вот через эту сзади меня. Сейчас пойдем туда. Нужно было заплатить 15 евро портовой полиции. У меня была 20-ка, пришлось взять кофе, чтобы мне с 20-ки сдали сдачу, чтобы заплатить сборы. Кажется, сейчас выглянет солнышко. Паспортный контроль и таможня работают с 8 до 3. В общем, я не успел. Ну и окей, завтра, значит, продолжим. А сейчас надо подключиться к интернету. Новости пока такие. В паспорте у меня уже стоит штамп об открытии визы. А чтобы получить транзит-лог греческий, нужно теперь мне заплатить ТПИ. Я хотел оплатить с Freedom Finance, но там, чтобы заплатить 33 евро налога, нужно заплатить комиссию 92 евро. Другой вариант, это можно было бы заплатить, скажем, на почте здесь, на местной, но сегодня и завтра выходные, а ждать до понедельника нельзя, потому что время ограничено, и сегодня погодное окно, можно двигаться дальше. Вот, поэтому я уже связался с агентом, и он как раз за 50 евро, то есть не 92, а 50, плюс 33 евро налог. Вот, и все. Ночью я пришвартовался лагом, и ветер мне дул прямо в корму. Я завел 3 муринга на пирс. Кормовой, мидельный и носовой. И, в общем, сижу я вчера вечером в лодке и слышу, как рвется кормовой. Муринг, швартов. Выбегаю, и, в общем, а у меня ниже по ветру лодка стоит, ко мне носом. И чудом я в нее не въехал. Вот, в общем, она просто носом туда чуть-чуть уткнулась в пирс, и поэтому мы носами не столкнулись. И повис я, в общем, на мидельной веревке. Вот, и поэтому потом навязал кучу веревок, потому что ветер был 25 узлов, и, видимо, порусил спрей-худ так сильно. И, в общем... О, а куда идти-то? А, я тут еще не был. Ну ладно, идем вперед. Это я ищу агентство. В общем, чудом повезло. Но веревка не выдержала. Приятный сюрприз. Оказывается, комиссия агента 50 евро включает в себя налог ТПИ 33 евро. Возвращаюсь в таможню. Потом Порт-Полис. Все, надеюсь, на этом процедура закончится. И надо выходить. Двигать на 7.
Таможня за моей спиной. Как говорится, таможня дала добро. Какую-то бумажку они мне выписали еще, но я не понял. Он сказал, что поскольку лодка в домашних водах, у меня же по-польский флаг, типа транзит лодк не нужен. Процедуры закончены. За моей спиной порт-полис, а лодка стоит вон напротив, вон там на пирсе. Так что все, время не будем терять. Иду на лодку, завожусь и едем дальше. Так, что ж, выходим с Родоса на 7. Все, опять волны сейчас будут. Ну, надеюсь, не такие страшные, как в прошлый раз. Ну, в прошлый раз не очень страшный, но надеюсь, сегодня получше. Это Турция, это Родос. Погодка сегодня очень даже ничего, прямо яхтенная. Кроме того, у нас сегодня попутная волна и попутный ветер. Вот, так что встал на курс на остров Семи. Оказывается, вчера парус-то порвали, ну, точнее не парус, а оторвалась защитная полоса. Вот так вот. Оказывается, я без паруса, без Гены. Ну, пока иду вот так. Практически полный курс. Ну, это Турция, тут мы были. Это впереди Семи. Это Родос остается у нас тут. Пока нормальная погода. Паруса заодно пускай просохнут. Теперь у нас флаг Греции под правой. Краспец, ой, я вверх ногами повесил. Ёпарасоте. Ну ладно, перевешу потом. Иду одновременно и под двигателем, под парусами на полных курсах. Ну, волны особо нету, практически нету. Ну, хочу побольше сегодня все-таки пройти, наверное. Ну, сейчас до 7 остается до острова 1,5 часа. И я дойду до него, а там посмотрю, может быть дальше пойду. А дальше либо Несирос, либо Кос. Кос дальше чуть-чуть. 48 миль до Коса. Ну, знаем. Посмотрим. Так, сейчас у меня вон скорость относительно земли 7,8 узлов. 7,8 узлов. Относительно воды 5,6. То есть тут ветер сейчас же нам в спину, в корму. И поэтому и течение создается тоже в эту сторону. То есть у нас получается течение 2 узла. И мы едем 6 узлов почти. Ну и вот у нас до 8 узлов скорость от пространства и относительно земли. Идет на меня дождливое облако. Ударил по газам, чтобы попытаться от него убежать. Это Семи, вот этот здоровый остров. Пока что до него еще не дошли. Скорость 8,6 по земле. Газуем вообще. Со скоростью волны практически. Аппарент винт вымпельный 13 плюс 8, то есть ветер 20 где-то в спину.
тучка, от которой я убежал, кажется, он радугу дала сзади. Вот там дождь идет. Родос не видно практически. Не знаю, видно ли на камере, но яркая, такая нормальная радуга. Сегодня вот так. Это я еще вышел из дождя только что. Короче, до Несируса еще 18 миль. Вот. В общем, две тушки шли со стороны, как его там, Тилоса, со стороны Тилоса и Несируса, две тушки шли. Вот. Одна вот с той стороны, а другая с этой. И в общем я сначала шел вперед, а они слева обе подходили, такие с дождями, с грозой. И я думал, так, я сейчас должен налево буду между ними завернуть и пройти между ними. Ну вот, собственно, так и получилось. То есть эта туча вот ушла туда с грозой, а это там. Вот и солнышко садится. А до Несируса еще 18 миль. А тучка справа двигается тоже сюда, но я от нее опять убегаю. И от нее убегаю. Вот она. Хочет сюда идти. Вон Несирус. Там вроде все расчищается. Вот. Но тучка тут меня хочет настигнуть, это точно. Ладно, газуем. Газуем, по всем газам идем. На моторе, на парусах. Ветра выпильного всего 6 узлов. Вообще ветра нет. Просто так паруса стоят. Да, Несирус неплох. Мне тут нравится. Вот такая маленькая здесь бухточка. Как это правильно назвать? Гавань. Небольшая гавань. Вот тут вход в нее. Заходить надо вот по линии волнолома в ту сторону мельче. Вот, пришвартовался лагом. Все, ветра не было, волны не было. Сейчас порывчики с утра. Итак, я на Несирусе. Сегодня я никуда не пошел, потому что по радио что-то постоянно секурите, пан-пан. Погода какая-то непонятная. Здесь все тихо в бухте, защищенное место. И непонятно, что за погода. Кругом тучи, иногда дождь идет. В общем, никуда я не пошел и разбираюсь. Опять стало появляться под вот этой силовой конструкцией. Опять набралась вода откуда-то. То есть вот под этой штукой там вода, и она даже начала оттуда вытекать сюда. Это у меня сейчас там тряпочка, чтобы собирать ее там, и чтобы она не растекалась по всей поверхности внутри, чтобы можно было понять хотя бы по мокрым следам пути ее появления. Я думал сначала, что это может быть вот как раз из этой трещины, но она с этой стороны. А место ремонта, вот оно снизу, где-то отсюда начинается и уходит туда под конструкцию. Вот, она, место ремонта где-то там. И, по крайней мере, вот с помощью салфетки я смотрел с этой стороны от дырочки. Тут сухо относительно. По крайней мере, здесь нет поступления воды. А появляется она с этой стороны под конструкцией. И причем не с левой стороны, а с правой. То есть мокро, то есть вода начинает скапливаться вот в этом месте. Search and rescue operation. Bomb may not around. Due to 5 lost migrants, 3 child and 2 adults. Within of area, Seferistar and Gündüz. 2 and 3 miles from Doğan Bay north. Measures are adopted to keep shuttle out in the vicinity.
Вот такой сегодня денек. Это я стою в гавани. Сегодня, естественно, никуда не пошел. В тихой гавани стою, никого не трогаю, как говорится. И здесь раздувает до 23 узлов. Хотя ветер оттуда. То есть я стою в ветровой тени. Закрыт полностью несиросом. Вот тут если посмотреть, если тут вам видно. Вот желтенькая стрелочка, это ветер в лодку дует. Его 20, 22. Это я полностью вулканом закрыт. Что в море тогда творится? И вот весь день сегодня по радио секурите, секурите и пан-пан, пан-пан. Вышел сегодня затемно с Несироса в 5 утра, чтобы успеть обогнуть Кос до усиления ветра. Курс на этот Кос, я его как раз обгибаю, это его самая западная часть. Курс на сюда был Галфин относительно ветра. Вот, а сейчас я уже завернул и иду в Фордевинд. Много Фордевинд. И следующая точка останова, ну, по крайней мере, ближайший курс я сейчас держу на Лерос. А буду я там останавливаться или нет, не знаю, потому что мне на самом деле сегодня, ну, на самом деле завтра утром мне надо быть на Самосе. Когда отходил от пирса, чуть-чуть поцарапал борт об этот бетонный пирс. Он сейчас специально такой весь камушек таких царапающихся. Ну, это я, конечно, ложанул. Ну, прижимной был ветер к пирсу. Но можно было, конечно, имея подрульку, отойти нормально. Это я что-то ложанул, газку поддал. Не сильно отвел нос под рулькой. И, в общем, вот, кранцы все, естественно, выскочили, я погазал. И вот здесь задняя часть борта, там царапина такая. Ну, нормально, это я заделаю потом. Ну ладно, погода пока вот такая. Порывы ветра вымпельного до 20 узлов. Скорость 7 узлов. Гену я не открываю, потому что она порвана. Иду под одним гротом. Курс, как я сказал, Фордевинд. Строго по ветру и по волне. Вчера разбирался с сыростью и с водой в трюме. Самая низкая часть, она находится под силовой конструкцией, вот там. И там была вода. И здесь было сыро. И сейчас опять сыро. И я специально сделал 2 затычки здесь и с той стороны, чтобы понять, откуда вода попадает под эту силовую конструкцию. Здесь тоже было сыро вчера, была вода под силовой конструкцией и чуть-чуть с той стороны мокро. И не знаю, вот пока получается, что все-таки вода затекает отсюда, морская. И это, видимо, вода затекает через иллюминатор. Как-то она так протекает, и как-то она сюда в итоге попадает в трюм.
Лерос. Остров Лерос. Вымпельный ветер до 27 узлов, скорость 6. То есть больше 30-очки ветер. Волна уже больше 2 метров. Нашел в такую пробивку, чтобы спрятаться хотя бы немножко от ветра, от волн. Вот, он закончился, потому что там в море раскачал вообще, я не знаю, 3 метра уже. Там вообще пипец. Но сейчас это у нас Лерос. Это вот за ним тут такой идет проливчик между островами. Сейчас мы в его тень немножко зайдем, а будет попроще. Какие-то рыбные фермы, что ли, не знаю, в этом проливчике. Вот из ветровой тени мы выходим, а волновая, слава богу, еще и продолжается. Вот это Артемис Марина, кстати. Кстати, Артемис. Дельфины такие маленькие. А вот уже Самос, и вот там огонечки уже включили, это Марина. Молодцы, такие на прощание, выпрыгнули из воды, такие на метр там с лишним. И все, и свалили. Блин, точно, блин, у них мозг есть. Потому что, ну, то есть не просто так они выпрыгнули, то есть они попрощались. Здравствуй, новый день.
Итак, я в Греции, я на острове Самос, я в Марине Самос. И тащу вот папочку с документами. Буду оформлять контракт. Вот, попозже покажу вам, что это за Марина. А пока вкратце, почему я здесь. У меня заканчивается контракт 15 декабря в Водокёе Марине в Мармарисе. Вот. И цену они подняли. Но она и так была не очень приятная. Хотел на полгода заключить контракт. И как бы, чтобы заплатить только полцены. Но он, естественно, на полгода контракт стоит не полцены, а чуть меньше, чем на год. Вот тогда я начал искать варианты в Греции. Получил несколько офферов от Марин. Вот это была ближайшая, к сожалению. То есть на Лерос не было места. Вот на Самосе было предложение. Еще было предложение Олимпик Марина. Это уже Афины. Ну и в тех краях и еще там... здесь, кстати, забыл, на каком острове. Какое-то было предложение, но на воде. Я хотел на суше. И вот здесь, как видите, есть шипьярд, боут-ярд. Вот я по нему иду. Вот. И лодка будет стоять всю зиму на суше. Вот, что им мокнуть и обрастать. И качаться. А сейчас на дворе зима. Декабрь. Сегодня 10 декабря. 19 градусов тепла. К вечеру, возможно, будет дождик. А ночью у меня паром уже. То есть мне нужно оставить здесь лодку. Ее, к сожалению, должны были сразу поднять на сушу, но крановщик уже решил отдыхать и ушел на новогодние каникулы. Поэтому поднимать ее будут без меня. Вот такие истории. Вот подходим к ресепшн. Подходим к ресепшн. Вот так это выглядит. Сегодня опять ветрено, как видите. Это как раз вход в Марину. Я копии документов заранее все свои выслал, поэтому им даже не потребовались оригиналы. Сказали, ничего нам не надо, все у нас копии нас устраивают. Для начала сравнение с Водокёе Мариной, где я был. Ну, во-первых, здесь она защищена вот таким здоровым молом от моря. Хотя Водокёе Марина не в море, конечно, а в Мармарийском в этом заливе. Но когда сильный ветер, там все равно поднимается волна. Здесь все время дует зимой. Особенность Эгейского моря в том, что летом превалирует северный ветер, ну практически постоянно, а зимой южный, то есть вот на котором я сюда пришел. Вот тут заправочка есть, видите? Вот газолин и дизель стейшн. Вот такая прям новенькая заправочка. Выглядит она так свежо, но туалет-душ, конечно, не лучше, чем в Водокёе Марине. То есть в этом плане. Вчера я хотел сходить в душ, открыл горячую воду, так и не дождался, и поэтому принял душ горяченький у себя на лодке. Вот так приблизительно выглядит Марина. То есть здесь мы видим раз пирс, два пирс и третий пирс. То есть всего 3 пирса я вижу. 3 пирса и, соответственно, раз, два, три, четыре, пять рядов лодок. Вот такие туалеты, душ.
И я ночью ломился сюда, а, видимо, входить надо было с этой стороны. Ну, давайте зайдем вот в этот. Их здесь два. Они в диаметрально противоположных углах находятся, одинаковые. Такой туалет. И вот там душевая. Ой, зацепил гармонь. Ну, такая вот невзрачная душевая. То есть этот туалет-душ с этого угла находится, а другой с противоположного. Я стою вот здесь и мой, соответственно, ну, это я временно стою. Стоять я буду где-то здесь, на каком-то месте. Вот дальше здесь, на основном причале, здесь находится, есть кафеха. Есть кафеха. Сейчас поближе мы к ней подойдем. Ой, здравствуйте, гусь. Как вы тут греетесь на солнышке, свои перышки сушите. Есть вот такие офисы. Может быть, они работают летом, а может, вообще еще не открывались, не знаю. Но сейчас пока тут пусто. Вот дальше мы видим, здесь есть кафешка. Вот вчера я в ней поужинал. Дали 2 больших куска мяса и френч-фрайс. Плюс пиво. И заплатил я 19 евро. Ну, вот такая кафешка тут есть. Тут песик. Написано вот здесь как бы Марина Маркет тоже. Но опять-таки, может быть, летом это работает, но сейчас нет. Сейчас закрыт. И вот мы подошли. Это основной, ну тут несколько заездов в Марину, я смотрю. Во-первых, дорога окружная идет вокруг Марины. Это заезд вот оттуда. Это такая схема тут прилагается. Вот. Схема Марины. Указатели. Boat Repair Zone. Exit to Pythagoria. Airport Samos. Docks. Laundry. Да, кстати, вот в том туалете душ, который ближе к тому месту, где я сейчас запаркован, там, да, там есть прачечная. Pedestrian Road to Pythagoria. Вот я видел этот указатель, там есть. По набережной идет пешая дорожка к Пифагоре. Я что-то туда сегодня отправлюсь обязательно прогуляться. Ну и это, собственно, Dry Dock или Boat Yard. Еще называют Shipyard, но Shipyard это все-таки шип, это большое судно, а Boat это небольшое, так что здесь небольшие суда, поэтому правильнее бы называть Boat Yard, потому что ни одного шипа я здесь не вижу, только одни boats. А, вот это не пирсы, это понтоны. Пирсы по краям, а в середине идут понтоны. Ага, лифт-пул один, а это такой пандус. Для того, чтобы на тележке спускать судно в воду. Вот лифт-пул, кран. Там какие-то мастерские я вижу. Угадайте, что это? Вот идет кабель.
кабель питания и такая бутылка привязана. Правильно, это от всякой живности, чтобы на лодку не заползали крысы, тараканы.